За что переживает хозяин этого красивого дома, подпирая свои каменные столбы деревянными брусьями. А вот, собственно, за что. И дело даже не в том, что в Красноярске часто дует ветер, сильный ветер бывает везде, а в том, что в данной конструкции полностью отсутствует технология связки фундамента и каменного столба. Не совершайте подобных ошибок.